малая белая цапля. Цапля средних размеров, полностью белая, с тонким черным клювом, черноватыми лапами и желтыми пальцами. Брачный период на затылке у основания шеи и на плечах отрастают украшающие перья и гретки, которые закручиваются наверх и наподобие гривы спадают на хвост, прикрывая его. Полового диморфизма нет, относятся к перелетным и кочующим видам. Имеют три подвида, распространенные в Евразии, Африке, Австралии и Индонезии. Малая белая цапля выбирает для гнездования прибрежные леса с деревьями средней высоты, сухие заросли кустарников, окруженные рисовыми полями, и в некоторых местностях тополевые рощи, парки, тростниковые заросли, лагуны, а также густые средиземноморские леса. Питается самыми разнообразными мелкими животными – рыбой, земноводными, пресмыкающимися, ракообразными, моллюсками и насекомыми. Thank you.